Храни, Господь, людей родных, звоним которым очень часто, и от души желаем счастья, и тихо молимся за них. Храни от бед, потерь, утрат, от лжи, предательства, злословия, наполни душу их любовью. Она важнее всех наград. Храни, Господь, наших детей от войн и от заболеваний, от горьких разочарований и от влияния злых людей. Храни, Господь, моих врагов от помыслов греховных, жутких. Им дай друзей хороших, чутких, а также чистую любовь. Храни, Господь, людей живых. Мы для кого-то все родные, но понимаем лишь седые, что жизнь — один короткий миг. Прости, Господь, что попросить мы у Тебя не забываем, а если в счастье пребываем, то не спешим благодарить. Спасибо, Господи, за шанс, упав, с колен опять подняться, не осуждать и не сдаваться. Спасибо и храни всех нас. Аминь.